Участники всероссийской программы студенческих экспедиций «Открываем Россию заново» посетили Ингушетию. Ознакомившись накануне со всеми достопримечательностями равнинной части республики, гости посетили сегодня Джайрасский район. Хава Гагиева с подробностями. Познакомить не только с культурой и обычаями, но и с историей ингушского народа. Второй день знакомства с республикой начинается на мемориале памяти и славы. Им рассказывают о дикой конной дивизии, последнем защитнике Брестской крепости и показывают вагон-музей, в котором в 1944 году увозили репрессированные народы. Писали жалобы о том, что им не позволяют выходить. Даже есть статистика, как массово из должностей начали увольняться лица ингушской национальности в Казахстане. Они решили быстро приехать домой. Это показывает такую тягу любовь к своей родине. Обо всем этом и других исторических справках участники экспедиции слышат впервые. Внутри товарного вагона, в который в 40-х предназначался для перевозки товара и животных, максимально воссозданы условия, в которых депортировали ингушей. Каждого охватывает трепет. Ребятам интересно, например, больше такие этнология, и у них очень много вопросов, связанных с национальностями, с народами, с культурой, как культура развивалась в депортации, как ее вообще сохраняли. Вообще, в принципе, очень интересно. И интересно то, что нам это интересно рассказывают. То есть человек пропускает все эти темы через себя и простым доступным языком нам передает информацию. Экскурсия в трагические страницы истории народа продолжилась в музее-мемориале «9 башен», посвященном памяти жертв политических репрессий. Каждый из этих ребят представляет отдельный регион и университет. Москва, Санкт-Петербург, Нижний Новгород. География обширна. Нашей целью является за 2 недели посетить 6 регионов и по каждому из них сделать ролик. Мы здесь из разных регионов нашей страны. Я вот, например, из Томска, кто-то из Москвы, Санкт-Петербурга, Ставрополя, Нижнего Новгорода и так далее. Нашей главной целью является показать обычаи, культуру народа, потому что у вас здесь огромное количество, такое разнообразие, и хочется показать именно туристам, что здесь очень здорово, приезжайте сюда. После изучения равнинной части Ингушетии путешественники знакомятся уже с горной – Вовнушки, Бишт и Гекал – место, где зарождались ингушский быт, обычаи и традиции. «Открываем Россию заново» – это опыт, который объединяет уникальную культуру многонациональной России. Никогда не знаешь, что узнаешь и где именно это тебе пригодится. Знаешь, что ты знала, что в ингушском нет фразы «люблю»? То есть «я тебе нужен», «ты мне нужен», они говорят. Так я не помню, как. Доквест. Это «ты мне нужен». Больше, чем просто путешествие. Программа, запущенная в Высшей школе экономики в 2017 году, позволяет молодежи еще во время обучения почувствовать, что они могут менять мир к лучшему. Для Елизаветы Каравашкиной экспедиции представляет прежде всего научный интерес – собрать важные данные, приобщиться к науке и воспитать новое поколение исследователей. Это ощущение того, как люди трепетно и бережно относятся к своей культуре, к своей истории, к своим традициям. Я знаю, что у вас есть такое понятие, как тейп. Это огромная семья. И что вы знаете все свои поколения, вы знакомы с ними, у вас есть фотографии, у вас есть какие-то документы, вы очень чтите эту память. Для меня это удивительно, для меня это так, знаете, тепло, так здорово. Ну и, конечно же, вот это величие гор, вот эта вот культура, которую вы пытаетесь сохранить, возродить какие-то промыслы. Несмотря на то, что у вас достаточно такая тяжелая, сложная, интересная история, вы не забрасываете ее, не отрекаетесь. Это очень здорово. Более 3500 студентов и преподавателей приняли участие в 300 экспедициях. В 2022 году программа вошла в число проектов президентской платформы «Россия – страна возможностей» и вышла на новый уровень. Кстати, ребята не забывают выкладывать свои фотографии и в социальные сети. Так сказать, совмещают приятное с полезным. Галя, где мы сейчас? Мы в горной Ингушетии. Приехали наслаждаться живописными пейзажами и вкусной едой. Именно поэтому ребят ждет стол, украшенный блюдами национальной кухни. Ингушские лепешки ольгаш, мясо с галушками и любимые всеми лепешки с разными начинками. Гости остались довольны. Национальная кухня просто фантастическая. В Нижнем Новгороде часто ходим посещаем рестораны с кавказской кухней, с грузинской кухней. У себя в городе обожаю есть хачапури, аджарули, мигерули и все, хинкали, хинкалы. Здесь влюбился и впервые попробовал хингалш, лепешки с тыквой, очень вкусные. У нас таких нет, не пробовал, не видел никогда. Для меня это было невероятным открытием. А в целом еда, конечно, фантастическая. Очень плотная, очень сытная, очень многое и очень вкусная.
Сытые и довольные ребята поехали дальше изучать достопримечательности региона. Это последний день экспедиции в нашей республике. Хава Гагиева, Асхаб Белакиев, Новости 24.